Дети войны смотрят в небо глаза воспаленные. Дети войны в сердце маленьком горе бездонное. В сердце словно отчаянный гром. Ленинградский гремит метроном. Неумолчный гремит метроном. Дети войны набивались в теплушки открытые. Дети войны в графу с аккуратностью чисто немецкой он на складе лежал среди обуви взрослой и детской. Его номер по книге 3209. Обувь детская, ношена. Правый ботинок с оплатой. Кто чинил его? Где? Мариуполе, в Кракове, в Вене. Кто носил его? Фладок. Или русская девочка Женя? Как попал он сюда, в этот склад, в этот список проклятый? Вот порядковый номер 3209. Неужели другой не нашлось в целом мире дороги, кроме той, по которой пошли эти детские ноги? В это страшное место, где вешали, жгли и пытали, а потом хладнокровно одежду с убитых считали. Здесь на всех языках о спасении пытались молиться чехи, греки, евреи, французы, австрийцы, бельгийцы. Здесь впитала земля запах тлена и пролитой крови сотен тысяч людей разных наций и разных сословий. Час расплаты пришел, палачей и убийц на колени. Суд народов идет по кровавым стопам преступлений. Среди сотен улик этот детский ботинок с оплатой сняли Гитлером жертвы 3209. Сорок трудный год. Омский госпиталь, коридоры сухие и маркие, шепчет старая нянечка. Господи, да чего же артисты маленькие? Мы шагаем палатами длинными, мы почти растворяемся в них, с балалайками, с мандолинами и большими пачками книг. Что в программе? В программе чтения, пара песен военных правильных. Мы в палату тяжелораненых входим с трепетом и почтением. Двое здесь. Майор артиллерии с ампутированной ногой, в сумасшедшем бою под Ельней, на себя принявший огонь. На пришельцев глядит он весело. И другой, добровей забинтован, капитан, доранивший мессера 3 недели назад над Ростовом. Мы вошли. Мы стоим в молчании. Вдруг срывающимся фальцетом абрикосов крышка отчаянно объявляет начало концерта. А за ним не вполне совершенно, но вовсю запевали, внимая, а народный поем о священной. Так как мы ее понимаем, в ней Чапаев сражается заново, краснозвездные мчатся танки, в ней шагают наши в атаке, а фашисты падают замертво, в ней чужое железо плавится, в ней смерть отступать должна. Если честно признаться, нравится нам такая война. Мы поем, только голос летчика раздается, а в нем укор. Погодите, постойте, хлопчики, погодите. Умер майор. Балалайка всплеснула горестно, торопливо, будто в бреду. Вот и все.
о концерте в госпитале в том году. Бегут, как овечки, теплушки, коровы ревет паровоз, летят серебристые стружки с пристанционных берез. Какое хорошее лето! Смешное поют провода. Я еду, я еду, я еду, и даже не знаю куда. Как низко летят самолеты, над поездом вьются они. Я, кажется, вижу пилота. Эй, дурачок, догони! Ну, поднажми-ка немножко, меня не догнать все равно. Веселое слово «бомбежка», с картошкой схоже оно. Вся в дырочках крыша, как сито. Не страшно мне, мама со мной. Неведением детства прикрыто, я как неприступной стеной. Недавно одна кинолента войной опаленного дня с отчетливостью документа вернула в то время меня. И время развергалось, как яма, и ночи волна наплыла. И страшно подумать, что мама на волос от смерти была. Здравствуй, папка. Ты опять не снился, только в этот раз не на войне. Я немножко даже удивилась, до чего ты прежний был во сне. Прежний, но такой же самый, будто мы не виделись 2 дня. Ты бежал, поцеловался с мамой, а потом целовал меня. Мама будто плачет и смеется. Я визжу и висну на тебе. Мы с тобой начали бороться. Одолела я тебя в борьбе. А потом даю тебе 2 осколка, что нашли недавно у ворот. Говорю тебе, а скоро елка, ты приедешь к нам на Новый год. Я сказала, тут же и проснулась. Как случилось, это не пойму. Осторожно к стенке прикоснулась, удивление глянула во тьму. Тьма такая, ничего не видно, аж круги в глазах от этой тьмы. С чего ж мне сделалось обидно, что с тобой вдруг расстались мы? Папа, ты вернешься невредимым, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький голубчик мой родимый, знаешь, вправду скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю, желаю вовсе не болеть. Я тебе желаю-прижелаю поскорее фашистов одолеть, чтоб они наш край не разрушали, чтоб как прежде можно было жить, чтоб они мне больше не мешали обнимать тебя, тебя любить, чтоб над всем таким большущим миром днем и ночью был веселый свет. Поклонись бойцам и командирам, передай им от меня привет. Пожелаем всякую удачу, пусть идут на немцев день и ночь. Я пишу тебе и чуть не плачу. Это так, отчасти, моя дочь. Оборванного Мишку утешала девчушка в освеченной избе. Не плачь, не плачь, сама не доедала. Пол сухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались. Смешалась с кровью черная земля. Была семья, был дом. Теперь остались совсем одни на свете. Ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем. И смерть вокруг летала злою птицей, бедой нежданной приходила в дом. Ты слышишь, Миша, я сильная, не плачу, и мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сосенки горят. Но в тишине свистели пули звонко, зловещий отблеск полыхнул в окне, и выбежала из дому девчонка. Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне! Молчание, ни голоса не слышно.
Победу нынче празднует страна! А сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война. Ночью, как котенок легла на крылечко, первая звездочка в небе парит, шепчет молитву бабуля, и свечка возле иконки в подвале горит. Тесно прижавшись, друг к дружке спят рядом Санька вихрастый, да шутка Лилит. Слышно, как рвутся снаружи снаряды, плачет икона, и ангел летит. Боженька правый, что с миром случилось? Снова стреляют солдатов своих. Видно, я, Господи, мало молилась. Ты уж прости, душегрешные их. В городе пусто, бомбят то и дело. Санька за кашу, да шутку знобит. Школу взорвали, и Лилю задело. Доктор наш детский в больнице убит. Господи Боже, спаси нас, сердешный. Деток спаси, не нужна им война. Плачет икона, потаяли свечки. Ангел небесный застыл у окна. В палате выключили радио, и кто-то гладил мне вихор. В Зиминском госпитале раненым давал концерт наш детский хор. Уже начать нам знаки делали, двумя рядами вдоль стены стояли мальчики и девочки. Перед героями войны они родные. Некрасивые, с большими впадинами глаз, а сами жалкие, несильные, смотрели жалостью на нас. В тылу измученные битвами, худые, заморены, бледны, в своих пальтишках драных были мы для них героями войны. О, взгляды долгие, подробные, о, сострадание сестер! Но вот, вставай, страна огромная! Запел, запел наш детский хор! А вот запел хохол из Винницы, халат был в пятнах киселя, и войлок сквозь клеенку выбился на черном ложе костыля. Запел бурят на подоконнике, запел сапер из Костромы, солдаты пели, словно школьники. И как солдаты пели мы, все пели праведно и доблестно, и няням в стареньком платке, и в сапогах кирзовых докторша, забывший градусник в руке. Разрывы слышались нам дальние, но было свято и светло. Вот это все и было. Армия, все это Родину спасло.